Но он, к сожалению, умер от кринжа. Поэтому будь осторожен. Жильцы этого дома очень не любят тебя и будут всячески пытаться убить. Главное, не зли их, и все будет хорошо. На данный момент из органов управления у тебя есть закручивание гаек на камере 9 и открытие двери на камере 3. На камере 3 в основном пока что особо никто не ходит, так что сильно не переживай. Кстати, если ты не откроешь дверь, то ее откроют за тебя, и тебе будет хана. Поэтому смотри внимательно камеры и не переживай за планшет, он не отключится. Сучка, блядь, деньги заплатил, да?
Я в понедельник пишу за... Потому что вот это вот мне очень не нравится. Ой, так, пизду, блядь, все, так, дыхание.